Доброе утро, Церковь Бога Живого! Под меня надо настроить, сразу же поднять. Немного я выше предыдущих наших братьев. Так получилось. так получилось. Сейчас у нас будет исполнение заповеди нашего Господа, который Он оставил своим детям, последователям, христианам, которые веровали в Его Сына Иисуса Христа. Знаете, есть цитата одного президента, если человек уедет во Францию, он не станет французом. Любой человек может поехать там в Японию, в Турцию или еще в какую-то страну. Но он не станет ни японцем, ни турком, ни австрийцем, ни кем-то еще. Но любой человек из любого уголка Земли может поехать в Америку и стать американцем. Эта фраза принадлежит 40-му 40 президенту Рональду Рейгану. Хорошая фраза, но на самом деле есть некоторое но. Даже став американцем в таком случае за тобой за, за человеком закрепляется статус. Например, американец итальянского происхождения или американец из э, мексиканского там происхождения. То есть закрепляется статус. Знаете, только в народе Бога можно стать своим. Знаете, можно получить этот статус там, где уже не иудея ни еврея, ни язычника, никого нет. Есть народ Бога Живого. И, знаете, получить это гражданство небес, и получают его христиане. В Ефесянам в, во второй главе, 19 стих, Ефесянам 2 глава, 19 стих написано, «Итак вы уже не чужие и не пришельцы, а свои, а согра... но сограждане святым и свои Богу». Вот как, знаете, это чудесно стать своим Богом. Не пришли мы как-то там, как-то прилепились, но, но как-то, может, там немножечко мне дайте грин-карту там, или какое-то пособие мне выдайте, 300 долларов, я буду тут как-то жить. Нет, мы стали свои и сограждане Богу. А немного выше он написал в этой же главе, 12-13 стих, что вы были в то время без Христа, то есть до, до христианства, отчуждены от общества Божьего, израильского чужды завета в То есть были чужды... Так, внимание. Конкуренция, да. да? а чужды обетования, чужды вот этих обещаний, которые Бог дал. без Христа мы были чужды этому. Не имели надежды и были безбожники в мире. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христову. И вот благодаря вот этой крови Христовой мы стали близки к Богу, мы стали свои, мы стали Его народом. Мы сейчас, вкушая э, сок виноградной лозы, который символизирует нам эту кровь, символизирует эту жертву, и хлеб, который символизирует Тело, которое было распято за нас. Вкушая это, мы будем благодарны Богу за то, что Он своей жертвой Через Иисуса Христа приобрел нас себе, Усыновил. Аминь. Аминь. Братья нам помогут. Отлично. Данил уже говорит: Аминь. Да, братья? нет. Мне показалось, что уже говорит. Помолимся нашему Господу. Отец Небесный, мы благодарны тебе, Бог, что ты благоволил нам открыть Сына Твоего и открыл нам спасение, Боже. Мы были никто, мы по своим грехам и преступлениям, мы были мертвы, Боже, и были противниками Тебе, врагами Тебе. Но, Боже, Ты доказал нам свою любовь еще до того, как мы уверовали в это. Ты послал Сына, который умер за нас еще, когда мы были грешниками. Отец Небесный, мы благодарны Тебе, что Ты позволил нам быть причастниками Твоему народу к новому народу, к, к Божьему народу, который имеет надежду быть с Тобой в вечности, пребывать с Тобой, Боже, видеть Тебя лицом к лицу. Отец небесный, мы благодарны Тебе за Иисуса Христа, который, который прошел этот путь, который не пожалел свою плоть, не сдался, Боже, не остановился на том пути, но дошел до конца и отдал свою жизнь до, до последнего дыхания, чтобы приобрести Каждого из нас себе. Мы благодарны Тебе, и с благодарностью мы принимаем этот сок и этот хлеб, и в память о жертве Твоей и о воскресении Твоем. Да будет имя Твое прославлено в каждой жизни, в каждом сердце человека, который принимает этот, этот сок и этот хлеб, да будет Он прославляем через Иисуса Христа. Аминь.